Вам тоже надоели постоянно сопливые и кашляющие дети? Мама сперва не укрепила иммунитет, а теперь пичкает его антибиотиками. А антибиотики, чтобы вы знали, кашель и простуду не лечат. Да, я не успела вовремя укрепить ребенку иммунитет, теперь постоянно болеет и зарплату оставляем в аптеке. Ну и чем теперь лечить кашель? Пейте Дарб от компании Сунавит. Это лучший сироп от кашля для детей и взрослых. Он лечит с первой ложки. Давайте послушаем отзывы. Гриппа юхьялатсан даже цу гриппа да яхтсан олай. Жодик молхылай. Сомар бюсө, сисер бюсө, жодик яқани молодоли чани асят. Рая вообще бюсө нюшмая, среди пайдол шиш яош ятти сахайди напки торцум. Машалlah, жодик молхылай. Хочу заказать Дарб. Отправляю плюс комментарий.